Здравствуйте, мои уважаемые слушатели! По просьбе учащихся 4 класса я читаю из учебника «Стрижонок Скрип» Виктор Астафьев. Стрижонок вылупился из яичка в темной норке и удивленно пискнул. Ничего не было видно, лишь далеко-далеко тускло мерцало пятнышко света. Стрижонок испугался этого света, плотнее приник к теплой и мягкой маме-стрижихе. Она прижала его крылышком к себе. Он задремал, угревшись под крылышком. Где-то шел дождь. Падали одна за другой капли. И стрижонку казалось, что эта мама-стрижиха стучит клювом по скорлупе яйца. Она также стучала перед тем, как выпустить его наружу. Стрижонок проснулся от того, что ему стало холодно. Он пошевелился и услышал, как вокруг него завозились и запищали голенькие стрижата, которых мама-стрижиха тоже выклевывала из яиц, а самой мамы не было. «Скрип!» — позвал ее стрижонок. «Скрип, скрип, скрип!» — повторили за ним братья и сестры. Видно, всем понравилось, что они научились звать маму, и они громче и дружней запищали. Скрип, скрип, скрип. И тут далекое пятнышко света потухло. Стрижата притихли. Скрип послышалось издалека. Так это же мама прилетела, догадались стрижата и запищали веселей. Мама принесла в клюве капельку дождя и отдала ее Скрипу, первому стрижонку. Какая это была вкусная капля! Стрижонок Скрип проглотил ее и пожалел, что капля такая маленькая. «Скрип», — сказал он, — «еще, мол, хочу». «Скрип, скрип», — радостно ответила мама-стрижиха. «Сейчас, дескать, сейчас». И опять ее не стало, и опять стрижата тоскливо запищали, а первый стрижонок кричал громче всех. Ему очень уж понравилось, как мама-стрижиха поила его из клюва. И когда снова закрылся свет вдали, он, что было духу, закричал «Скрип!» и даже полез навстречу маме. Но тут же был откинут крылом на место, да так бесцеремонно, что чуть было кверху лапками не прокинулся. И каплю вторую мама-стрижиха отдала не ему, а другому стрижонку. Обидно, примолк стрижонок Скрип, рассердился на маму и братьев с сестренками, которые тоже, оказывается, хотели, как и он, кушать, есть-то. Когда мама принесла мушку и отдала ее другому стрижонку, Скрип попытался отнять ее. Тогда мама-стрижиха так долбанула Скрипа клювом по голове, что у него пропала всякая охота отбирать еду у других. Понял стрижонок, какая у них серьезная и строгая мама. Ее не разжалобишь писком. Так начала жизнь в норке стрижонок Скрип вместе с братьями и сестрами. Таких норок в глиняном берегу над рекой было очень много. В каждой норке жили стрижата, и были у них папы и мамы. А вот у нашего стрижонка Скрипа папы не было. Его сшибли из рогатки мальчишки. Он упал в воду, и его унесло куда-то. Конечно, стрижата не знали об этом. Маме-стрижихе было очень тяжело одной прокормить детей, и она была очень хорошая мать. С рассвета до вечера носилась она над берегом и водой, схватывала на лету мошек, комариков, дождевые капли, приносила их детям, а мальчишки, сидевшие с удочками на берегу, думали, что стрижиха и все стрижи играют над рекой. Стрижонок Скрип подрос, у него появились перья.
но ему все время хотелось есть. Иногда ему удавалось отобрать у братца или сестренки мошку, и тогда они жалобно и недовольно пищали. За это Скрипу попадало от мамы Стрижихи, но ему так хотелось есть, так хотелось есть. Он же рос, как требовалось-то много пищи. Раз папы не было, и вы представляете, как было им тяжело. Матери-то одной нужно было прокормить. Не написано здесь, сколько у нее было стрижаток-то. А этот-то самый первый вывелся, Стриж, да, стрижонок Скрип как, да. А еще ему хотелось выглянуть из норки и посмотреть, что же оно там такое, дальше этого пятнышка света, откуда мама Стрижиха приносит еду и ветряные запахи на крыльях. Пополз стрижонок Скрип, и чем дальше он полз, перебирая слабыми лапками, тем больше и ярче делался свет. Боязно как-то было ему, но Скрип был храбрый стрижонок. Он полз и полз. Наверное, он выпал бы из норки, разбился, как разбиваются такие вот неразумные птенцы. Но тут появилась мама Стрижиха. Так. Мама Стрижиха схватила его, уволокла вглубь норки и раз его клювом по голове, сказала сердито: «Скрип, Скрип», и еще по голове. Очень рассердилась мама Стрижиха, очень сильно била Скрипа. Видите, он самый старший и какой непослушный. А туда вот эти гнезда-то, норки, вы знаете, как вглубь, они далеко-далеко уходят. И чтобы никто не мог туда вот забраться-то, да? Так, должно быть там за норкой опасно, раз мама Стрижиха так волнуется. Конечно, откуда Скрипу было знать, сколько врагов у маленьких проворных стрижей? Сидит на вершине березы страшный, быстрый сокол и подстерегает их. Скоком, прыгом подходит к норкам ворона. Тихо ползет меж камней черная гадюга. Вот у них, видите, ребятки, сколько этих врагов-то. Еще побольше подрос Скрип, догадываться об этом стал. Ему делалось жутко, когда там за норкой раздавалось пронзительное «Тио». А «Тио» — это что-то вот предостерегают эти стрижи таким этим звуком. Тогда мама Стрижиха бросала все, даже мошку или каплю воды, и тоже, крикнув грозно «Тио», мчалась из норки. И все стрижи с криком «Тио» высыпали из норок, это взрослые, и набрасывались на врага. Пусть этот враг, хоть сокол, хоть коршун, хоть кто, пусть он, хоть в 100 раз больше стрижей, они все равно не боялись его. Дружно налетали стрижи, все как один. Коршун и ворона скорей убирались в лес, а гадюга пряталась под камень и со страху шипела. Однажды мама Стрижиха вылетела на битву с врагом, разбойником-соколом. Видите, какая картиночка? О, как страшно, да? Сокол был не таким быстрым, но очень хитрым. Он сделал вид, что отступает. Вожак стрижей — белая брюшка. Вот какой был вожак стрижей — белая брюшка. Дал отбой, крикнув победоносно «Тио», но мама Стрижиха еще гналась за соколом, чтобы уж навсегда отвадить его летать к стрижиным норкам. Тут сокол круто развернулся, ударил маму Стрижиху и унес в когтях. Только щепотка перьев кружилась в воздухе. Перья упали в воду, и их унесло. Вот как осиротели детки, да? Долго ждал стрижонок Скрип маму. Он звал ее, и братцы, и сестренки тоже звали. Мама Стрижиха не появлялась, не приносила еду.
Потускнело пятнышко света, настала ночь, утихло все на реке. Утихли стрижи и стрижата. Пригретые папами и мамами. В других-то норочках были, да, и мамы, и папы, стрижата. А эти, видите, мальчики-то тогда сбили. Стрижи всегда прилетают весной. Вот себе норки-то они делают. Или в старые проверяют там, вычищают, в старые забираются. И откладывают яички, стрижихи-то. Выводят детишек. И видите, как это... Настала ночь, утихло все на реке, утихли стрижи и стрижата, пригретые папами и мамами, и только скрип был с братьями и сестрами без мамы. Сбились кучу стрижата, холодно без мамы, голодно, видно, пропадать придется. Но скрип еще не знал, какой дружный этот народ стрижи. Ночью к ним нырнул вожак, белая брюшка. Пощекотал птенцов клювом, обнял их крыльями, и они пригрелись и уснули. А когда рассвело, в норку к скрипу наведалась соседка-стрижиха и принесла большого комара. Потом залетали еще стрижи-стрижихи и приносили еду и капли воды, а на ночь к остераздевшим стрижатам снова прилетел вожак, белая брюшка. Выросли стрижата, не пропали. Вот вы проанализируйте, какой дружный, как тут сказано, народ стрижи-то, да? Вот они, осиротевших стрижат, каждый это кормил соседей стрижи-то, приносили им кто что, и водичку попить, и мошкару, все приносили. Я говорю, какой дружный. И вот... А белая брюшка. Выросли стрижата, не пропали. Пришла пора покидать им родную норку, как говорят, становиться на крыло, самим добывать себе пищу и строить свой дом. А домики-то, видите, какие? Норки на берегу реки, да? Глиняные норки. Это было радостно и в то же время жутко. Скрип помнит, как появился в норке вожак белая брюшка. Вместо того, чтобы дать ему мошку или капельку, он ухватил Скрипа за шиворот и поволок из норки. Скрип упирался. Пищал белая брюшка, не обращал внимания на писк Скрипа. Подтащил его к устью норки и вытолкнул наружу. Но что было делать Скрипу? Не падать же. Он растопырил крылья и полетел. И тут на него набросились все стрижи, молодые и старые, все-все, и погнали его из норки всей стаей, навстречу ветру, навстречу ослепительному солнцу. Скрип, скрип, испуганно закричал стрижонок, захлебывавшись ветром, и увидел под собою воду. Скрип, скрип, а если я упаду, с ужасом подумал он. Но стрижи не давали ему упасть. Они гоняли его кругами над водой, над берегом, над лесом. Потом крики стрижей остались позади. Свист крыльев и гомон птичий угасли. И тут стрижонок Скрип с удивлением увидел, что он уже сам один летает над рекой, и от этого сделалось так радостно, что он взмыл высоко-высоко и крикнул оттуда солнцу, реке, всему миру: «Скрип!» и закружился над водой, над берегом, над лесом. Даже в облако один раз залетел, но там ему не понравилось. Темновато и одиноко. Он спикировал вниз и заскользил над водою, чуть не касаясь ее брюшком. Хорошо жить, хорошо, когда сам умеешь летать. Скрип, скрип, а потом Скрип и сам стал помогать стрижам, вытаскивал из норок стрижат и тоже гнал их над рекой вместе со всеми стрижами и кричал: «Скрип, Скрип, держи его, догоняй!» И ему было весело смотреть,
как метались и заполошно кричали молоденькие стрижата, обретая полет, вечный полет. Скрип много съел в тот день мошек, много выпил воды, ел и пил он жадно, потому что стрижи всегда в движении, всегда в полете, и оттого надо им все время есть, все время пить. Но день кончился, он еще раз плюхнулся белым брюшком на воду, схватил капельку воды, отряхнулся и поспешил к своей норке. Но найти ее не смог, ведь снаружи он никогда не видел свою норку, а сейчас все норки казались ему одинаковыми. Норок много, разве их различишь? Скрип сунулся в одну норку, не пускают, в другую не пускают. Все стрижиные дома заняты. Что же делать? Не ночевать же на берегу. На берегу страшно, в норке-то лучше. И Скрип начал делать свою норку. Выскребал глину остренькими когтями, выклевывал ее и уносил к воде. Снова возвратился к яру и опять клевал, скреб, а в землю подался чуть-чуть. Уж как же устал Скрип. Есть захотел и решил, что такой норки ему вполне хватит. Он немного покормился над рекой и завалился спать в свою совсем еще неглубокую норку. Неподалеку рыбачили мальчишки. Они пришли к Стрижиному яру. Один мальчишка засунул руку в норку и вынул Скрипа. Что только пережил Скрип, пока его держали в руках и поглаживали, как ему казалось, громадными пальцами. От какого страха натерпелся, да? Что значит, норки-то у них всегда глубокие, туда далеко, что свет почти не проникает, наверное, это очень далеко туда уходят. Но ничего, попались ребятишки, которые выпустили Скрипа. Он полетел над рекой и со страху крикнул «Тиу!». Все стрижи тогда высыпали из норках. Глядят, никого нет. Ребятишки уже ушли, сокол не летает. Чуть было не побили стрижа Скрипа, но пожалели, молодой еще. Он же не знал, что вот таким способом Тио, это предупреждают об опасности, да? Самые это стрижи быстрые, они так вот летают быстро. Тут понял Скрип, что в маленькой норке не житье, и принялся снова работать. Он так много раз подлетал к своей норке, чтобы унести глину, так пробивал вглубь яра, что норку эту отличал уже ото всех. Как-то опять пришли мальчишки, засунули руку, чтобы вытащить Скрипа, а достать-то уже не могут. Скрип вертел головою и, должно быть, насмешливо думал: «Шалишь, братцы, мальчишки, и вообще совесть надо иметь». Хорошо, спокойно жилось в своей норке. Теперь Скрип наедался и напивался досыта, сделался стремительным, сильным. Но вот отчего-то сделались беспокойными стрижи. Они почти не находились в норках, а все время летали, кружились, лепились на проводах и часами сидели молча, прижавшись один к одному, а потом с визгом рассыпались в разные стороны, присаживались к осенним лужам, заботливо клевали глину, и снова взбивались стаи, и снова тревожно кружились. И эта тревога передалась и Скрипу. Он стал ждать, сам не зная чего, и в конце августа на рассвете вдруг услышал призывной голос вожака «Белая брюшка». Как плохо без родителей-то, да? У маленьких стрижат, они теперь все выросли, встали на крыло, и вот он же Скрип-то, никто ему не объяснял, что нужно собираться в стаи, готовиться к отлету. Ну вот. «Тиу!» — крикнул вожак, в голосе его на этот раз не было угрозы. Он звал в отлет. Взмыл Скрип и видит, все небо клубится. Тучи стрижей летят к горизонту. «Тиу!» — звал вожак,
и стайка скрипа помчалась вдаль, смешалась с другими стайками. Стрижей было так много, что они почти заслонили собой разгорающуюся в небо зарю. Вот смотрите, какие, да, стаи. «Скрип! Скрип!» тревожно и тоскливо кричали стрижи, прощаясь до следующего лета с родным краем. «Скрип! До свидания!» крикнул из стрижонок Скрип и помчался за леса, за горы, за край земли. «Скрип! До свидания!» крикнул из стрижонок Скрип. «До свидания, Скрип! До свидания! Прилетай в свою норку!» кричал вслед Скрипу. Кричали вслед Скрипу мальчишки-рыбаки. Стрижи улетают в одну ночь и уносят с собой лето. Прилетают они тоже в одну ночь, приносят с собой лето. Скучно без стрижей на реке. Вот чего-то не хватает. Где ты, маленький Скрип? В каких краях и странах? Возвращайся скорее. Приноси нам на крыльях лето. Эту... Хороший этот рассказик написал в 1961 году, в 20 веке, Виктор Астафьев. У него много разных рассказиков, а этот очень небольшой рассказик, но очень поучительный. Смотрите, остались стрижи сиротами, и какую заботу проявили другие стрижи, да? Выкормили, научили летать. Вот первого стрижонка, как выпихивали из этой норки-то, он же тоже неопытный, не знал, не посмотрел, где его норка-то, и пришлось самому все делать, выкапывать это, для себя стараться, норку-то. А видишь, был неопытный, и силы мало, что ребяточки-то шли с рыбалки и взяли его, вытащили из этой норки. Вот, сколько пришлось пострадать этим маленьким стрижатам без родителей. И мама-то, видите, как боролась за жизнь своих стрижат, что погналась за этим коршуном-то, да, и пострадала сама. И папы нету, и мамы нету. Любите и берегите своих мам. Вот какой хороший поучительный рассказ. Подписывайтесь на мой канал, ставьте свои лайки. Не буду уже пересказывать это в сокращенном виде. Я вам прочитала из учебника, ну, кое-что так поясняла, свое давала. Вот. А так, мои милые, хороших вам просмотров и хороших успехов в учебе. Благодарю вас, что вы заказываете какие-то вот свои рассказики, произведения, пишите, чтобы я прочитала. Благодарю вас, милые. Подпишитесь на мой канал, поставьте свои лайки. И во всем да сопутствуют вам успехи. Хорошего вам здоровья. Вот и закончились эти 3 дня праздничков. Желаю вам всего-всего самого хорошего. Запоминайте все, учитесь хорошо. И это ваше будущее. До свидания.